Здравствуйте, мои дорогие подписчики, гости моего канала. Сегодня расклад на червовую даму. Кто к вам на порог? Кто постучит в вашу дверь? Какие события идут в вашу жизнь в ближайшее время? Итак, червовые дамы, расклад для вас на ближайшее время. Ну, на ближайший месяц, вот так вот. Давайте-ка посмотрим, какие события идут в вашу жизнь, кто к вам на порог, кто постучится в вашу дверь. Ага, вот червовая дама, посмотрите. Сразу же могу сказать, что к вам идет мужчина. Мужчина казенный, или же при погонах, или же другой национальности. Вот что-то он тут или напишет, или позвонит вам. Но какая-то встреча тут будет. Может через интернет, может в соцсетях какое-то знакомство. Но посмотрите сразу же, вот видите, тут мужчина серьезный, достойный. Ой, девочки, ну вот смотрите, желаю вам счастья и выбора в жизни, да. И посмотрите, тут выбор у вас будет, какую-то вы тут будете, знаете, обладать такой силой, таким притяжением, магнетизмом. Посмотрите, как вы короли будете притягивать в свою жизнь. Вот прям в самое ближайшее время. Ну, тут я вижу много встреч и знакомств у вас будет. Неожиданно, неожиданно, вот крестовый король к вам с любовью, с дороги. Переживания какие-то у вас будут. Может, за хлопоты вот бубнового короля что-то будете тут переживать. Или он тут будет переживать, да, потому что и соперников тут много, да, и вот этот король может как-то будет переживать, потому что вот все-таки крестовый тут такой будет мужчина, да, с любовью проявляться активно к вам. Через казенный дом вот женщина, встреча тут будет, может с подружкой, может это по работе коллега, какой-то разговор тут вам предстоит, посплетничаете вот за интересы крестового короля, за вашу сердечность вот с этим человеком, что-то будете с какой-то подружкой или же коллегой по работе обсуждать. Ну, такой пустой разговор, ни к чему не обязывающий, да, ну, смотрите, какую-то радость будете испытывать в своей жизни, да, такой энергетический подъем, да, посмотрите, тут в вашу жизнь, конечно, идут желания, надежды крестового короля, ну, вот дороги, если вы собираетесь куда-то сейчас отправиться в дальнюю дорогу, да, на ближайшее время, то здесь, ну, скорее всего, не время куда-то ехать, потому что туда, куда вы хотите, возможно, вы хотите отдыхать, куда-то поехать, может, ну, дальняя дорога пока закрыта, да, причем закрыта по каким-то причинам, возможно, от вас независящим. Так, ну смотрите, тут на вас еще что-то свалится, причем, знаете, ой, многим тут или наследство свалится, или же подарок, или же покупка недвижимости. И вот то, что у вас стояло на месте, да, может быть где-то, ну, может, как полгода, да, вот в этих пределах что-то стояло у вас на месте, не двигалось. Может, вы что-то хотели купить или приобрести, да, вот что-то планировали такое, и оно стояло на месте. То есть вы, это у вас все получится, все получится. Прям будете, знаете, как э, вот посыпется, да, какой-то крупный такой бонус, и, возможно, вот это, знаете, вам поможет вот этот человек, или же крестовый король, да, тут, потому что он очень будет проявляться к вам на ближайшее время, да, тут будут и другие мужчины к вам проявляться, но этот как-то особенно вот крестовый будет, и, возможно, он тут будет как-то вам помогать, вот, может, с какими-то бумагами, приобретениями, ну, что-то такое тут посыпется, девочки, прям вот, прям на ближайшее время. Может, вот, знаете, выплаты какие-то вам задерживали, то вот вы их получите в
ближайшее время. Так. Так, ну смотрите, кого интересует вопрос работы, а он их многих интересует, потому что тут вот какой-то и финансовый вопрос, и вопрос работы у вас стоит, и это вы близко так прям к сердцу, к душе к своей принимаете. Ну, сейчас посмотрим. Ох, смотрите, девочки, ну смотрите, вот сыпется на вас прям вот или покупка недвижимости, что-то приобретете крупное, может машину купите или квартиру купите, или вот как-то свалится вам на голову. Вот прям в ближайшее время. Переживания будут за какие-то бумаги неожиданные, что-то будете нервничать. Так. Ну, смотрите, вот сердечность ваша была к какому-то человеку, разговор какой-то серьезный был, вы знаете, может на работе, потому что казенный дом здесь падает, да, это может работа быть, вот какие-то вопросы такие серьезные решали, надеялись вот на этого человека, он вам нравится, он как-то, вы знаете, к нему с такой, с любовью относитесь, а вот крестовый вам, но смотрите, крестовый, тут какая-то женщина возле него крутится. Она хоть и пустая, да, то есть не имеет какой-то важности, да, в его жизни, но какая-то дамочка там крутится возле него. Так, теперь смотрите, что-то здесь в отношениях с кем-то. Какие-то отношения у вас с кем-то закончились, не знаю, то ли вы уехали, вот какая-то женщина может от вас на расстоянии, и хлопоты ваши тут еще за какую-то женщину. Так. Король бубновый, разговор какой-то будет у вас еще с одним человеком. Так, на ближайшее время. Ну, смотрите, тут любовь крестового короля к вашей жизни, разговор падает. А вот с Бубновым как-то вот не особо его хлопоты, да, тут будут как-то для вас иметь значение что-то. Что-то вы переживать будете. Так, так. Так, девчоночки, червовые. Разговоры какие-то, сплетни пустые. Дороги, встречи. Вот он, мужчина ваш, благородный, с подарками к вам. Какие-то женщины. Может, окружение ваше, может, родственники. Или коллеги по работе. Но эти женщины как-то, может, разъедетесь с кем-то. Или они от вас уедут, или вы от них. Ну, тут любовь любовная вас ожидает. Вот к вам еще один мужчина идет к вашей жизни. Это бубновый король. А вот, конечно, взаимность тут с крестовым. И посмотрите, тут подарки прямо валятся на вас. Подарки прямо на вас валятся. Крупные подарки, да? То есть что-то такое значимое. Итак, девочки, неожиданно в вашу жизнь хлопоты какие-то связанные вот с дамой. Но эта дама уже как бы, не знаю, что-то
Может, если дети у вас, то вот их какие-то проблемы держите на сердце, какую-то заботу, может, о них, поддержку. Дорога вам предстоит, дорога и вот какие-то переживания, связанные с вашими встречами. Так. Если какие-то дороги закрыты были, то в ближайшее время открываются. Итак, для дамы. Для дамы. Какая-то женщина к вашему дому падает. Знаете, как переезжать будет куда-то. Какие-то неожиданные разговоры. Тут будут хлопоты, связанные с крестовым королем и с какими-то подарками, да, вот может вы ждете от кого-то подарок или деньги вот придут к вам. Дамочка тут какая-то, опять же, вот дамы от вас куда-то уезжают, переезжают. То есть, может, куда-то вот вы с подружкой собрались ехать на ближайшее время. Переживать будете, ну, попусту. Не знаю, какие-то переживания у вас такие идут, но они пустые. Вот, девчонки, смотрите. Прям король вот к вашей жизни идет настойчиво, серьезный человек. И смотрите, какие-то бумаги, денежки, вот решение каких-то вопросов в вашу жизнь идет. То есть, ну, смотрите, получите все, что вы хотите от жизни, да? Вот все, что вы задумали, все у вас сбудется, причем в самое ближайшее время. И любовь в вашей жизни будет, и любовь, и короли. Ну, посмотрите, девчонки, просто счастье. Выпивка какая-то, романтическая встреча будет, дороги, вот куда-то будете передвигаться, встреча. А вот он вам и крестовый, да? Ну, смотрите, все короли тут прямо к вам, к вашей жизни, со своими желаниями, со своими надеждами. Итак, девчонки, желаю всем счастья. С вас подписочка, пальчик вверх. Кто хочет, чтобы расклад сбылся, обязательно подписочка и пальчик вверх. Желаю всем счастья, любви, исполнения желаний. Спасибо вам за ваши комментарии, за ваши теплые пожелания. Всем пока-пока.